Варыхіл, я што, есть страна? А все эти раскольники, чекисты, что, тоже я? Скажи, а сатана? Да-да, я помню, чистому все чисто. Архангелы, а вдруг я слаб, а вдруг? Мне не по силам эта заваруха. Варыхіл, скажи-ка мне, друг, нам тяжело обоим друг без друга. Ты не предашь, ты видишь, все почти. Как крысы разбежались в рассыпную. Архангелы, а вдруг это мечты? А точно подниму с колен страну я. Она поднимется, захочет встать. Она меня узнает из могилы. Вы думаете, среди чахлых стад прогнивших душ она отыщет силы ожить? Отец, прошу тебя опять, в который раз, опять про то же. Наверное, надо все-таки поспать. Все будет хорошо, я вижу, Боже. Варыхіл, перина, помоги. Давай взобьем, мне одному лениво. Архангелы, а все эти враги? Они сдадутся, испугавшись нимба, которым я их всех заворожу. Они боятся нимбов, сила в нимбе. Варыхіл, смотри, как я кружу. Уже могу к любому этажу вселенной подлететь и между ними... Быстрее света, не оставив след, промчаться контуром предмета. Скажите мне, архангелы, а свет и все его сияние, вот это, я понимаю, что не тварно, а другом. Хочу спросить, оно ж не видно со стороны, хоть обойди кругом. Мне что, орать, я дух царя Давида? И кто поверит, скажут, молодец, сходи к врачу, попей таблеток. И будут правы, мозг как холодец, недолго ведь и спятить этак. А кто-нибудь захочет пристрелить? И что, я застрахован всюду? Прости, Варыхіл, давай стелить, оставь, я сам помою всю посуду, когда проснусь. А вдруг я не проснусь? Как хорошо бы было не проснуться, увидеть хоть во сне святую Русь, воскресшую во славу Иисуса. А что козлы, дырявых на убой, а остальные жизнь покажет? Архангелы, я спать. Господь с тобой, Варыхіл. Свари мне каши.